우리에게 주신 하나님 말씀은 요한복음 14장 1절부터 3절 말씀입니다. Сегодняшнее Слово Божие от Иоанна 14 глава с 1 по 3 стих. 우리 함께 같이 읽도록 하겠습니다. Давайте прочитаем вместе. «Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в Меня веруйте. В доме Отца Моего обителей много, а если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить место вам. И когда пойду приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы вы были, где я». 아멘. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми вами. 아멘. 오늘 말씀은 6월절에 예수님이 제자들에게 하신 말씀입니다. Сегодняшнее Слово Божие, это Иисус Христос говорил своим ученикам на Пасху. 예수님은 자신이 이제 곧 고난을 받으시고 세상을 떠나서 아버지에게로 돌아가실 것을 아셨습니다. Иисус Христос знал, что скоро Он будет страдать на кресте, умрет и пойдет к Отцу Своему. 여러분 이때 예수님의 마음은 아무런 근심이 없었을까요? Дорогие, как вы думаете, Иисус Христос не беспокоился ни о чем? 예수님은 자신의 제자 중에 가룟 유다가 예수님 자신을 배신할 것을 아셨습니다. Иисус Христос знал, что среди Его учеников Иуда Искариот предаст Его. 그리고 예수님은 베드로를 비롯한 모든 제자들이 예수님을 버리고 도망갈 것을 아셨습니다. Также Иисус Христос знал, что Петр отречется, и все ученики убегут от Него. 예수님은 모든 사람들로부터 버림받고 고난받고 십자가에 죽을 것을 아셨습니다. Иисус Христос знал, что все люди Его осудят, и что Он будет страдать на кресте и умрет. 뿐만 아니라 예수님은 세상 죄로 인하여서 하나님 아버지로부터도 버림받을 것을 아셨습니다. И не только Иисус Христос знал, что из-за грехов мира Его оставит и покинет Отец Небесный. 그래서 예수님은 겟세마네 동산에서 기도할 때 자신의 마음이 매우 고민하여 죽게 되었다라고 말씀하셨습니다. И когда Иисус Христос молился в Гефсиманском саду, сказал: «Душа моя скорбит смертельно». 마태복음 26장 38절 39절 말씀 함께 읽어봅시다. Давайте посмотрим Матфея 26, глава 26, 38-39 стих. Прочитаем все вместе. Тогда, говорит он Иисус, душа моя скорбит, смертельно побудет здесь, и будете со мною. И отойдя немного, наклоня лица свое, и Иисус говорит: «Отче, если возможно, доминует меня чаша сия. Прочь мне, как я хочу, но как ты». 아멘. 이처럼 예수님은 매우 힘들고 어려운 상황 속에 있었습니다. Таким образом, Иисус Христос находился в очень трудном, сложнейшей ситуации и скорбел. 한국 속담에 내 코가 석자라는 말이 있습니다. Вы знаете, в корейской пословице есть нос мой, согтя, если перевести, то это мера. А так, мой нос маленький, и там есть какая-то мера. 여기서 코는 콧물을 의미합니다. Здесь нос подразумевается, сопли. 그리고 한 잔은 30cm를 의미합니다. И вот эта мера ханджа, она равна 30 сантиметров. 그러니까 내 코가 석자라는 말은 석자가 되면 90cm, 1m가 됩니다. Ну и если говорить, что там 3, да, то 90 сантиметров получается мои сопли. 그러니까 내 코가 석자라는 말은 내가 콧물을 90cm나 지금 흘리고 있다라는 말입니다. Да, это говорится о том, что мои, сопли до 90 сантиметров опускаются вниз, текут из носа. 이처럼 나는 이 콧물을 닦을 시간도 없을 만큼 나는 바쁘고 힘들다. 그러니까 나도 남을 도울 수 없다라는 뜻입니다.
Но это говорится о том, что из-за этого, что течет так много и длинно, я не могу ничего делать, ни помочь людям, ни что-либо сделать. 여러분, 예수님의 상황이 이러한 상황이 아닐까요? Как вы думаете, может быть, у Иисуса Христа тоже было такое положение? 예수님 지금 남을 도울 수 있는 상황입니까? Ну, сейчас Он может вот помогать всем людям. 예수님 자신이 감당해야 할 일이 너무나 어렵고 무거운 것이었습니다. Иисусу Христу было очень тяжело и трудно в такой ситуации. 세상 죄를 위하여 받는 십자가의 고난과 죽음은 하늘과 땅에 있는 어느 누구도 감당할 수 있는 일이 아닙니다. И не только Иисус Христос знал, что из-за грехов мира Его оставит и Отец Небесный, и никто не может перенести такую работу, как смерть на кресте. 그런데 예수님은 지금 자신을 걱정하는 게 아니라 제자들을 걱정하고 있습니다. Но Иисус Христос не думает о себе, Он думает о своих учениках. 여러분, 예수님은 이러한 분이십니다. Дорогие, Иисус Христос вот такой человек. 예수님은 양들을 위해서, 우리를 위해서 자신의 목숨을 버리시는 선한 목자입니다. Иисус Христос именно такой человек, Он из-за своих овец положит жизнь свою. Он добрый пастор. 십자가를 지고 골고다 언덕으로 가실 때에도 주님은 여인들을 향해서 나를 위해 울지 말고 너희와 너희 자녀들을 위해 울라라고 말씀하셨습니다. Когда Иисус Христос нес крест на Голгофу, ради женщин Он сказал: не плачьте за меня, а плачьте ради своих детей. 주님은 십자가에 달려 죽으시면서도 홀로 남겨진 어머니를 걱정하셨습니다. И когда умирал Он на кресте, волновался за мать, которую Он оставил одну. 주님은 십자가에 달려 죽으면서도 옆에 있는 강도를 위로하셨던 분이십니다. Иисус Христос, когда умирал на кресте, Он даже 주님은 마지막까지 하나님 아버지께 우리의 죄를 용서해 달라고 중보하셨습니다. И Он, когда висел на кресте, Он просил за своего разбойника, который висел на нем. Иисус Христос, умирая на кресте, просил за нас, чтобы Отец Небесный простил наши грехи. 이처럼 주님은 지금도 우리를 살피고 계십니다. Иисус Христос, как и тогда, и сейчас, внимательно смотрит на нас. 특별히 우리의 마음을 중요하게 보십니다. Особенно Он тщательно рассматривает наши сердца. 우리 다시 한번 14장 1절 말씀 함께 읽겠습니다. Давайте прочитаем Иоанна 14 глава, 1 стих. «Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в Меня веруйте». 아멘. 주님은 제자들 마음에 근심이 있는 것을 아셨습니다. Иисус Христос знал, о чем беспокоятся сердца учеников. 여러분, 우리 중에 근심이 없는 사람이 있습니까? Дорогие, разве есть такой человек, который ни о чем не думает и не тревожится? 세상 사람들 중에 근심이 없는 사람이 있습니까? Есть такой человек, у него нет тревог никаких? 근심은 누구나 다 있는 것입니다. Но мы все беспокойные люди. У каждого человека есть беспокойство. 그래서 우리는 근심이 있는 것을 매우 당연한 것으로 생각합니다. И мы все имеем естественное большинство беспокойства, и об этом думаем. 우리에게 근심이 있는 것을 그렇게 큰 문제로 생각하지 않습니다. Но вы не думайте, что ваше беспокойство для вас большая проблема. 세상 사람들은 여러 가지 방법으로 근심을 해결하려고 합니다. Многие люди свое беспокойство, тревогу решают разными методами, способами. 첫 번째는 근심이 있어도 아예 그것을 생각하지 않는 것입니다. Первое, есть беспокойство, но они об этом не думают. 두 번째 방법은 근심이 있어도 좋은 방향으로만 생각합니다. Второе, есть беспокойство, тревога, но они всегда думают о хорошем. 무조건 잘 될 거야라고 생각합니다. Думают, что все будет хорошо. 세 번째는 근심을 운명론적으로 받아들입니다. Третье, есть беспокойство, но это судьба. 근심은 내가 피하거나 바꿀 수 없는 문제라고 생각을 합니다. Это беспокойство, тревога. Я не могу изменить эту ситуацию. Это проблема. 네 번째는
근심을 참고 견디는 것입니다. Четвертое, просто терплю эту ситуацию и живу. 심지어는 술이나 약물에 의존해서 근심을 참고 견디려고 합니다. Некоторые заливают водкой или лекарством и хотят и терпят эту ситуацию. 여러분, 이러한 방법들이 진정으로 근심을 해결하는 방법일까요? Дорогие, могут ли все эти методы решить эту проблему? 예수님은 제자들의 마음속에 있는 근심을 결코 가볍게 생각하지 않았습니다. Иисус Христос тревогу своих учеников нелегко думал о них. 주님은 여러분의 마음속에 있는 근심을 매우 중요하고 위험한 것으로 생각을 합니다. Иисус Христос, видя наши тревоги, наше беспокойство, хочет всегда избавить их от нас. 여러분, 우리가 공항에 들어갈 때마다 공항 경비원들이 우리들의 가방과 몸을 자세하게 검사하지요. Дорогие, когда мы заходим в аэропорт, то безопасники нас очень сильно проверяют. 뭐 겉옷을 벗으라고 핸드폰 시계, 남자들은 혁띠까지 풀라고 합니다. Снять верхнюю одежду, телефон, даже снимают, даже у мужчин снимают ремни. 그 여자들은 높은 굽이 있는 구두를 벗어야 합니다. А у женщин это туфли на платформе или большой каблук. Нужно снять. 때로는 가방도 뒤지기도 합니다. Смотрят и портфели, косметички. 왜냐하면 폭발물 같은 것이 위험한 것이 있으면 안 되기 때문입니다. Почему они так делают? Потому что, чтобы не было запрещенных вещей. 아무리 작아도 라이터 같은 것을 공항에 가지고 들어가면 안 됩니다. Даже вот маленькую зажигалку, если возьмете, зайдете, то нельзя это делать. 이처럼 주님은 우리 마음속의 근심을 매우 중요한 것으로 보십니다. Поэтому Господь очень внимательно смотрит даже на малейшие наши беспокойства, которые могут нас навредить. И это считает важным. 아무리 작은 근심이라도 매우 중요하게 봅니다. Даже маленькое беспокойство ваше, Он об этом думает. 예수님은 자신의 죽음을 앞두고 제자들에게 마음에 근심하지 말라라고 말씀하십니다. Поэтому Иисус Христос, невзирая на свою крестную смерть, сначала говорит ученикам: да не смущается сердце ваше. 자, 그럼 예수님께서 제자들의 마음에 있는 근심을 어떻게 다루시는지 살펴봅시다. Сперва Иисус Христос хочет узнать, в чем причина беспокойства, тревога у учеников. 먼저 예수님은 제자들의 마음에 있는 근심의 원인이 무엇인지 밝혀주십니다. Дорогие, Он смотрит на сердце учеников, выявляя тревогу. 여러분, 제자들은 왜 마음에 근심이 있었을까요? Как вы думаете, почему они тревожились, имели беспокойство в сердце своем? 제자들은 무엇 때문에 마음에 근심이 생겼을까요? Из-за чего у них это все произошло? 우리 다시 한번 요한복음 14장 1절 2절 말씀을 읽어봅시다. Давайте еще раз прочитаем от Иоанна 14 глава, 1-2 стих. Вместе. «Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме Отца моего обителей много, а если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить место вам». 여러분, 이 말씀이 이상하지 않습니까? Как вы думаете, эти слова не странные для вас? Странные? 이상하다요. 네, 제자들은 자신의 죽음 때문에 고민하지 않았습니다. Поэтому ученики из-за своей смерти, они даже не беспокоились и не думали. 제자들은 단지 예수님을 자신을 떠날 것을 근심하고 있었습니다. Они больше думали, что Иисус Христос оставит их и уйдет. 근데 주님은 제자들에게 죽음 때문에 근심하지 말라고 말씀하시는 것입니다. Но Иисус Христос сказал своим ученикам: не печальтесь о смерти. 주님은 제자들에게 내가 너희를 위해서 하나님 아버지 집에 거처를 예배하러 간다라고 말씀하십니다. И сказал Господь своим ученикам: я иду приготовить место вам. 여러분, 우리는 이 말씀이 어떤 의미인지 잘 살펴봐야 합니다. Мы должны глубоко задуматься над этими значением слов. 사람들은 죽음의 문제로 근심하는 것을 좋아하지 않습니다. Люди
людям не нравится проблема беспокойства, о смерти, думать о ней. 여러분 잔치집, 즐거운 집에 가는 게 좋습니까? 아니면 상가집에 가는 게 좋습니까? Дорогие, для вас что лучше? Идти на свадьбу или на похороны? 네, 당연히 잔치집에 가는 게 다 좋지요. Наверное, лучше идти на свадьбу, да? 사람들은 죽음의 문제를 깊이 고민하며 사는 것을 원하지 않습니다. Люди не хотят жить, глубоко задумываясь о своей смерти. 그래서 사람들은 대부분 젊을 때 혹은 건강할 때 죽음 때문에 근심하지 않습니다. Поэтому большинство людей не думают о смерти, когда они здоровые, молодые. О смерти не думают. 나이가 들고 늙고 병들었을 때야 비로소 조금씩 죽음 때문에 근심하기 시작합니다. Когда они в преклонном возрасте, старые, больные, потихоньку начинают беспокоиться и думать о своей смерти. 그런데 주님은 제자들에게 갑자기 죽음 때문에 근심하지 말라라고 말씀하십니다. Но Иисус Христос сказал ученикам: не беспокойтесь о смерти. 내 아버지 집에 거할 곳이 많다. 내가 너희를 위해서 거처를 예비하러 한다라고 말씀하십니다. В доме Отца Моего обителей много, я иду приготовить место вам. 여러분, 주님은 제자들의 모든 근심의 원인이 죽음으로 보았습니다. Дорогие, Иисус Христос видел смерть как причину всех скорбей учеников. 주님은 우리들의 모든 근심의 원인이 죽음에 있다고 말씀하십니다. Господь говорит, что причина всех наших переживаний, беспокойств – это смерть. 우리 히브리서 2장 14절 15절 말씀 읽어봅시다. Давайте посмотрим к Евреям 2 глава 14-15 стих. Вместе прочитаем. А как дети плотью и кровью, то и он также воспринял онные, дабы лишить силы имеющего державу смерти, то есть дьявола, и избавить тех, которые от страха смерти и через всю жизнь были подвержены рабству. 아멘. Аминь. 여러분 혹시 낚시 좋아하십니까? Дорогие, вы любите рыбалку? 저도 언젠가 여러분과 함께 낚시를 배웠으면 좋겠습니다. Я тоже хочу с вами вместе пойти на рыбалку и научиться. 제가 낚시를 잘 모르지만 낚시할 때 여러 가지 미끼를 쓰지요. Я, конечно, не очень хорошо знаю рыбалку, но знаю, что применяют разные приманки. 물고기들은 오직 미끼만을 보고 미끼를 덥석 물게 됩니다. Рыба увидит приманку и начинает кусать ее. 그 미끼에 낚싯줄이 있다는 것을 모르고 물고기는 미끼를 덥석 물어버립니다. Она не знает, что за приманкой находится леска. 그리고 그 낚싯줄을 물 밖에서 사람이 들고 있다는 것을 모르고 물고기는 미끼를 А 물게 за леской 됩니다. находится рыба и кусает эту приманку. 이처럼 세상에 있는 모든 근심은 죽음이 우리를 잡기 위해서 내려놓은 미끼라는 것입니다. Таким образом, все беды в этом мире, что смерть овладевает нами, как эта приманка. 세상에 있는 모든 근심을 따라 올라가면 그 끝에는 죽음이 있습니다. Если следовать за заботами нашими на этом свете, то в конце это есть смерть. 죽음이 우리를 삼키기 위해서 수많은 종류의 근심을 우리에게 미끼로 주고 있는 것입니다. И чтобы поглотить нас, дает нам 1000 переживаний и дает нам приманку. 여러분, 우리가 어떤 근심을 하든지 그 끝에는 죽음이 있다는 것을 알아야 합니다. Дорогие, какие бы ни были у нас проблемы, переживания, мы должны всегда знать, что в конце смерть. 우리는 잘 모르지만 죽기를 두려워하는 마음이 우리 근심의 시작이라는 것입니다. Хотя мы не знаем, но начало
смерти, страх смерти, начало переживания, все идет к смерти. 우리는 주변 사람들 때문에 사람 때문에 근심할 수 있지요. Нас могут беспокоить некоторые люди, которые находятся вокруг. 그런데 그 근심도 우리가 죽기를 두려워하는 마음 때문에 생겼다는 것입니다. Но это беспокойство приходит из-за нашего страха смерти. 우리는 재물 때문에 돈 때문에 근심할 수 있지요. Можем ли мы быть не беспокойством, не беспокойством? 그런데 그 근심도 우리가 죽기를 두려워하는 마음 때문에 생겼다는 것입니다. Но и это беспокойство также является страхом смерти. 우리는 여러 가지 일 때문에 근심할 수 있습니다. Мы можем всякими беспокойствами, причинами, тревогами беспокоиться. 그런데 그 모든 근심도 우리가 죽기를 두려워하기 때문에 생겼다는 것입니다. И это все из-за того, что мы боимся смерти. 여러분, 주님은 이것을 훤히 다 보시고 아셨습니다. Дорогой Иисус Христос все знал и видел. 그래서 주님은 제자들의 마음속에 근심 있는 것을 보시고 죽음 때문에 근심하지 말라라고 말씀하시는 것입니다. Так Господь увидел скорбь в сердцах учеников и сказал, не надо переживать о смерти. 왜냐하면 주님이 죽음의 문제를 해결하기 위해서 아버지의 집으로 가시기 때문입니다. Потому что Он, Иисус Христос, пришел решить проблему смерти и идет к Отцу Своему. 그래서 주님이 제자들의 거처를 준비하시기 때문입니다. Вот почему Господь готовит жилище для учеников. 그러므로 주님은 제자들에게 내가 죽음의 문제를 해결하니 너희는 마음에 근심하지 말라라고 말씀하시는 것입니다. Поэтому Иисус Христос говорит ученикам, я решу проблему смерти, поэтому не беспокойтесь. 여러분, 이제 제자들의 마음에 근심이 사라졌을까요? Дорогие, теперь у учеников исчезло это переживание. 주님이 아버지 집에 제자들을 위한 거처를 준비하셨으니까 제자들 마음에 근심이 사라졌을까요? Теперь Господь пошел, приготовил место для учеников, и что, у них исчезло это переживание? 그렇지 않습니다. 왜냐하면 제자들은 자신의 힘으로 주님이 준비하신 그 집에 아버지 집에 갈 수 없었기 때문입니다. Нет, конечно, потому что ученики своими силами, они не могут попасть в дом Отца Небесного. 예수님이 아버지 집에 가서 제자들을 위한 거처를 예비했을지라도 제자들은 자신의 힘으로 아버지 집에 갈 수가 없었습니다. Хоть Иисус Христос приготовил место для учеников в доме Отца Своего, но ученики своими силами не могут попасть туда. 그래서 예수님은 내가 다시 너희에게로 와서 너희를 내가 있는 곳으로 인도하겠다라고 말씀하신 것입니다. Поэтому Иисус Христос сказал, я вернусь к вам и приведу вас туда, где я нахожусь. 우리 다시 요한복음 14장 3절 말씀 한번 읽어봅시다. Давайте прочитаем еще раз от Иоанна, 14 глава, 3 стих. 3절. 아, 우리 한번 третий. 여기 있습니다. 한번 읽어봅시다. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я. Аминь. 제자들이 아버지 집에 스스로 갈 수가 없었습니다. 자신의 힘으로. Ученики не могли своими силами попасть и пойти к Отцу Небесному. 그러니까 예수님이 다시 와서 제자들을 아버지 집으로 인도하시겠다고 말씀하신 것입니다. Поэтому Он сказал, что я приду к вам опять, вернусь, возьму вас и поведу к Отцу Небесному. 여러분, 제가 지난번에 사할린에 들어왔을 때 은행에서 돈을 찾을 수가 없어서 고생했다고 말씀드렸지요. В тот раз, когда я возвращался на Сахалин, я не мог найти в банке денег снять, не было у меня денег, и очень страдал и мучился. 배를 타고 블라디보스톡에 왔는데 제 카드가 그 방크에서 돈을 뽑을 수가 없어가지고 제가 고생했다고 얘기 드렸습니다.
Я вам рассказывал, да, что я приехал на пароме во Владивосток из Кореи, но в банке не мог снять деньги. 지금 가보니까 그 블라디보스토크 공항에도 그 가스프롬 방크 기계가 있더라고요. Вот. Но я теперь понял, что в Владивостоке, в аэропорту тоже есть терминал «Газпрома». 예, 가스프롬 방크에서는 한국 카드도 됩니다. В «Газпромбанке» даже корейские кады, то есть карточки можно использовать. 근데 제가 그걸 모르고 여기 넣어보고 저기 넣어보고 다 넣어봐도 안 돼서 돈을 찰 수가 없었습니다. Поэтому я не знал и тыкал во все эти терминалы и не мог получить деньги. 그래서 호텔도 못 들어가고 먹지도 못하고 힘들게 사할린에 들어왔다고 말씀드렸습니다. Ну, я не мог даже в отель устроиться и поесть по-человечески, и все-таки добрался до Сахалина. 그런데 이렇게 고생한 게 큰 도움이 됐습니다. Но вы знаете, это пошло мне на пользу, что я так страдал. 왜냐하면 아내가 똑같은 길로 블라디보스톡으로 통화의 사할린으로 들어왔기 때문입니다. Знаете почему? Потому что жена моя точно таким же образом приехала на Сахалин. 저는 블라디보스톡 항구에 가서 아내를 맞이했습니다. Я поехал во Владивосток и встретил ее в порту. 그리고 저녁을 같이 먹고 호텔에서 잔 다음에 아내를 편안하게 사할린으로 데려올 수 있었습니다. И мы вместе поужинали, переспали в отеле и спокойным образом прибыли на Сахалин утром. 이 모든 게 제가 먼저 고생을 했기 때문입니다. Это все из-за того, что я вперед пострадал, помучился и понял. 여보, 나 때문에 편한 줄 알아. 여러분, 우리 예수님은 우리를 혼자 버려두지 않는 분이십니다. Дорогие, Иисус Христос, Он нас никогда не оставит. 자, 천국에 너희를 위해서 집을 준비했으니까 알아서 와라 라고 하시는 분이 아닙니다. Он не такой, чтобы сказать нам, вот я все приготовил, Царство Небесное, идите, как хотите сюда. 주님은 우리가 우리의 힘으로 천국에 갈 수 없다는 것을 잘 아는 분이십니다. Иисус Христос точно знал, что мы сами своими силами не можем попасть в Царство Небесное. 그래서 주님은 성령으로 우리 마음에 들어오십니다. Поэтому Он придет к нам в сердце наше с Духом Святым. 우리를 하나님 아버지의 집으로 인도하십니다. И Он поведет нас в Царство Небесное Отцу Своему. 그래서 주님은 제자들에게 내가 곧 길이요 진리요 생명이 나로 말미암지 나를 통하지 않고는 아버지께로 올 자가 없다라고 말씀하셨습니다. Поэтому Иисус Христос говорит ученикам, «Я есть путь, истинная жизнь. Никто не приходит к Отцу Моему, только лишь через Меня». 아멘. 우리는 오직 주님을 통해서만 주님과 함께 아버지께로 갈 수 있는 것입니다. Мы можем идти только лишь через Иисуса Христа к Отцу Небесному. 여러분, 무엇보다 마음속에 있는 근심을 가만히 내버려 두어서는 안 됩니다. Дорогие, нельзя оставлять в вашем сердце корень переживаний и раздражения. 왜냐하면 근심은 우리로 하여금 죽음의 종이 되게 하기 때문입니다. Потому что печаль, раздражение делает нас слугами смерти. 만일 우리가 근심을 가지고 살면 우리는 죽음을 두려워하는 마음으로 죽음의 종노릇을 하게 되는 것입니다. Если мы живем в печали, мы беспокоимся, тогда мы становимся рабами смерти и живем в этом мире. 죽음은 근심을 통해서 우리에게 죄를 짓게 만듭니다. Смерть через переживание делает нас грешниками, и мы грешим. 죽음은 근심을 통해서 우리에게 하나님의 의를 이루지 못하게 합니다. Смерть через переживание не дает проявляться в нас праведности Иисуса Христа. 여러분, 하나님과 주 예수 그리스도를 믿으십시오. Дорогие, верьте в Бога и в Иисуса Христа. 주님은 우리의 근심을 해결하기 위해서 십자가에 죽으셨습니다. Иисус Христос, чтобы решить нашу проблему, Он умер на кресте. 그리고 아버지 집에 들어가셔서 우리가 영원히 살 곳을 준비해 두셨습니다. Он приготовил место для нас в обители Отца Небесного, чтобы мы могли там вечно жить. 그리고 예수님은 성령으로 우리에게 돌아오셨습니다.
И еще Иисус Христос Духом Святым вернулся к нам. 주님은 우리를 하나님 아버지께로 인도하실 것입니다. И Он будет нас сопровождать в Царство Небесное к Отцу Своему. 여러분, 예수님이 우리의 길과 진리와 생명이 되십니다. Дорогие, Иисус Христос является путь, истина и жизнь. 예수님이 우리의 처음과 마지막이 되십니다. Иисус Христос – начало и конец, первый и последний. 그가 우리의 모든 두려움과 근심을 사라지게 하실 것입니다. И Он заберет все от нас, все печали, все страх и заботы. 예수님은요, 천국의 열쇠를 가지신 분이십니다. Только лишь Иисус Христос имеет ключ к Отцу Небесному. 예수님은 죽음의 열쇠도 가지신 분이십니다. Иисус Христос имеет ключ к смерти. 예수님이 하지 못할 일은 없으십니다. И то, что может Иисус, нету такого. Он все может. 여러분 보십시오. 지금 하늘의 문이 우리를 향해서 열려 있습니다. Посмотрите, дорогие, и ответить небеса, чтобы мы могли смотреть на них. 예수님이 자신의 힘으로 우리를 향해서 하늘의 문을 다 열어 놓으셨습니다. Иисус Христос силой Своей, Он открыл все двери рая нам. 우리는 믿음으로 그것을 볼 수 있어야 합니다. Мы должны это увидеть с верой. 결단코 예수님 외에 다른 것으로는 아버지께로 갈 수 없습니다. И лишь один путь у нас, через Иисуса Христа. Никто не может прийти к Отцу моему, только лишь через меня. 세상의 유혹에 넘어가지 않기를 바랍니다. Я прошу вас, чтобы вы не могли получить большие искушения в этой жизни. 우리보다 많은 재물과 힘을 가진 사람들을 부러워하지 마십시오. Не думайте о тех людях, кто имеет власть, силу, денег много. 그러면 또다시 마음에 근심이 생기기 시작합니다. Почему? Потому что из-за этого может появиться опять беспокойство, тревога. 세상에 많은 재물과 많은 힘이 다 소용이 없습니다. И все, что имеешь на этом свете, вся сила, власть и деньги, это ничто. 오직 예수님만이 우리를 하나님 아버지께로 인도할 수 있는 것입니다. Только Иисус Христос может проводить нас в Царство Небесное к Отцу Своему. 우리 모두에게 주님의 평안이 넘치기를 소망합니다. Я желаю всем нам, чтобы мир нашего Господа Иисуса Христа переполнял нас. 아멘. 기도하시겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя. 예수께서 천국의 문을 열어 놓으셨습니다. Ты отверз небеса, мы благодарим Тебя за это. 우리 주 예수께서 하늘의 문을 열어 놓으셨습니다. Ты оставил открытыми двери в небеса, мы благодарим за это. 그리고 예수께서 우리를 위해서 거할 거처를 예비해 두셨습니다. И мы благодарим Тебя за то, что Ты все это сможешь сделать для нас. 하늘에 우리가 살 곳을 준비해 두셨습니다. Ты приготовил место на небесах. 그리고 지금 우리와 함께 계셔서 우리를 천국으로 인도하시는 줄 믿습니다. Ты в данный момент находишься с нами и хочешь сопроводить нас в Царство Небесное. 주님, 우리가 주님을 의지하게 하여 주시옵소서. Господь, сделай так, чтобы мы уповали только лишь на Тебя. 주님을 믿는 마음으로 근심하지 않게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы не могли тревожиться через Твою любовь. 죽음을 두려워해서 죽음의 종노릇이 되지 않게 하여 주시옵소서. Чтобы мы не были рабами смерти, 오직 예수님의 종이 되게 하시고 생명의 종이 되게 하여 주시옵소서. помоги, чтобы мы были рабами Твоими, Господь, и чтобы вся жизнь принадлежала только Тебе. 강한 힘으로
우리 모든 성도들을 붙잡아 주시옵소서. Оберегай всех наших верующих. 한 사람도 빠지지 않고 우리 мо두 하나님 아버지 집에 갈 수 있게 하여 주시옵소서. Чтобы никто, ни одна душа могла отпасть от этого. И проводи нас в Дом Отца Небесного. 감사하며 예수님의 이름으로 기도합니다. Молимся во имя Господа нашего Иисуса Христа. 아멘.